Я уже закончил. Ой, куда надо говорить? Куда надо говорить? Ребята, в общем, я выпил кофе и я забыл снять интро. Вообще, куда я собираюсь, что я делаю вообще. Я встретился с Юной и... Привет. Мы сейчас собираемся на арт-класс. Я не знаю, нас слышно из-за ветра, но я думаю, я сниму это попозже, чуть-чуть. Окей. Пока. Сегодня наш путеводитель. Да. То, что обычно Сеул везде нас водит, да, там дорожки пробиваются. Дай нам Нет, туда? нам прямо. Да, нам прямо. О, ребят, просто ситуация. Ветер ужасный был. Ну, просто посмотрите, у меня типа все волосы просто... У меня тоже. Моя укладочка бедная. Я взяла гель для волос. У меня... Ладно, попыточка номер 2. Как вы видите, на улице дует ужасный просто ветер. И мы с Юной идем в арт-класс. One day art class. One day класс по рисованию. Во. Будем получать культурный опыт. Да. Мы, кстати, выбрали... Как это? Мы выбрали направление backdrop painting. Backdrop, something like Backdrop that. painting. Да. Юна хотела нарисовать тюльпанчики, такие черненькие, маленькие тюльпанчики. Но... Орхидейки я хотела. Орхидейки. Так как весна на улице, ребят, Цветет душа. Боже, как у меня замерзли руки. Все, я не буду снимать влог. На улице точно не надо буду. потерпеть. Юна только что меня так рассмешила. Мы же приболели так, и Юна, в Корее корона. Зай, аккуратно. Очень опасно. И сейчас мы зайдем в убежище, хотел сказать. Боже мой, я не могу никак слово связать. Ну, в общем, Юна так меня рассмешила, она такая, не кашляем там, не чихаем, ничего, чтобы они не заподозрили, что мы заболели. И не выгнали нас до класса. Да, до класса. Ну, после класса можно, конечно. После кашля. Я такой, сейчас я накашляюсь, начихаюсь, и мы зайдем. Кол, как это было смешно. Я тоже. О, смотрите, какой билдинг. Нет, Зай, подожди, пока не о. Похож на Санкт-Петербург. Ладно, пошутил. Глаз что-то за... 301. 301. Мы очень долго, недолго, где-то минут 5 стояли на улице и искали, где это здание. И, в общем, могли зайти через вперед, но мы зашли через зад. 301. 301? Да. 아까 말씀드렸다시피 약간 부드러운 느낌. Юна выбирает себе цвета. Я уже выбрал себе цвета вот такие вот сине-желтые по вот этому сэмплу. Так вот выглядит мое рабочее место. Вот это вот моя база.
А вон там вот Юна. Ну, как вы видите, не такой большой, типа. And expectations are useless to hope for. Wasted time on you. It's late and I still miss you. When I know you never care. В общем, я дорисовал свою картину. И сейчас вам покажу. Ваня, молодцы. Молодцы. Чистая такая картиночка. Такая спокойная. И тут просто хард рок-н-ролл. Мы все закончили, и прошло 2 часа с тех пор. И сейчас мы идем мыть наши инструменты. Вот это все нужно прям заканчивать, что ли? Нет. Я уже начала разбирать. Валя! Носочки помыты. Зай, что-то моя камера с ума что ли сошла? Она так прыгает вот так вот. Что это ты прыгаешь? За, это моя камера. Зай, нет, это моя камера. А, да. Да. Проблема. Вот так. Я такой, Валя! Зай, вот это моя камера. Зай, нажми еще раз на экран на меня. Не, Зай, на фартук, на фартук. Да. Все, наконец-то закончился наш класс, и мы с Юной собираемся сейчас отблагодарить учительницу, купить ей всякие вкусняшки, не знаю, в голову ничего не приходит, но да. Наши картины завернули вот такие вот пакетики, и мы теперь такие вот художники. Юна, как настроение? Настроение замечательное, хоть я и не кушала вообще, обычно Да. я злая. Но у меня такое умиротворение прям после класса. Не знаю, мне очень прям понравилось. Да, скажите, что очень вайбово, очень такая спокойная атмосфера и вообще так прикольно. Обычно, вот я вам секретик раскрою, мы с ним как сумасшедшие себя ведем, ну то есть постоянно что фотоем, снимаем, что-то там разговариваем. А вот сегодня я нас не узнала вообще, мы так тихо сидели, плюс еще такая музыка была, прям вот полнейший релакс. Если у вас в жизни, допустим, стресс или вы грустите, то попробуйте заняться рисованием. Это класс. В общем, наши луки. Поближе подойти. Выглядим мы... Ой, здрасте. Да, выглядим мы вот так вот. Я готова. Вы готовы? Так, а откуда у вас туфли? Это... Прада. Нет, это Чарльз Кис, кажется. Чарли Кис-Кис. Так, Да, носочки купила в этом переходе в метро. переходим в метро. Так, откуда такие Это штанишки? вчера мне подарила сестра. О, Это Зара. Зара. Вот это М. тоже у сестры сперла. Давайте сделаем модельную походку. Музыка. It's a whole lot of money in this motherfucker. На хайлайт Юны. Юн, ну-ка сделай вот так вот. Вау, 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 вау. Блестит. Ярче, чем моя жизнь. А ручки красные какие, посмотрите. А что я порезала сегодня? Юн, куда мы сейчас собираемся? Мы сейчас думаем покушать... Суши, ты говорил? Да. Суши? Если открыто, если нет, Если слышь, открыто. тогда можно поесть мясо. О, да.
Кстати, мясо это любимая просто еда Кристина. Она вообще все. Я могу есть Мясоедка. утром, Обедом, вечером. Но на улице сегодня дует ужасный ветер. И сейчас мы зашли с Юной покушать стейки. Да. Заказали мы все вместе на 31 600 вон. И там действительно очень много и вышло очень дешево. Но мы еще не знаем, на какой будет вкус стейка. Вот такую вот дали тарелочку, не знаю, тарелочку, или как назвать, железную штучку и вот такой вот салатик внутри. Ну, знаете, типа, если оценивать, то это вот столечко, типа. Но я думаю, это нормально, потому что будет стейк еще. Стейки жарят, кстати, сразу. Ребят, просто послушайте, какой звук исходит. Вот мой garlic shrimp. Это получается вместе с чесноком и креветками и громадной картошкой. Вот так вот рассыпается и medium прожарки. Прикольненько. Очень вкусно. Спасибо. И картошечка на 6500. В общем, я пообещал Юне заказать картошку, и там, короче, все вот так вот с этим выходит вместе, и рекомендуется вот это с этим. Я нажал такой, думал, картошка будет фри, а Юна такая, где моя картошка? Пошла и заказала картошку. А, это был не соус, оказывается, а пюре. Я только сейчас поняла. Кстати, салат на картинке выглядел совсем по-другому. То есть там были и маслины, и помидорки. Еще что-то, а на деле нам принесли просто салат айсберг. И накидали туда клюкву сушеную. Так нечестно вообще. Зай, ты что, сумасшедший? Ешь давай, хорошо. Вот я говорю. Да, я наелся. Я не понял. Ешь, чтобы все Я не доел. оскорбляю тебя, конечно, но Пока я- ты не доешь, ты отсюда не выйдешь, ясно? Я сказала, не можешь. Что на выгоня? Что на выгон? В смысле? Что на выгоня? Ну, просто, знаете, картошечка на раз-два и стоит 6500. 6500. Просто 6500. Можно просто пойти в Ханчиктан Нет, и покушать смотрите. порцию какого-нибудь бульона. Папа, стейк, то есть порция стейка стоит 9900 и картошка стоит 6500. Что-то у меня не складывается. Может, это какая-то такая, знаешь, Супер картошка, супер какая-то from картошка. супер полей. Да, супер полей, и собирали их только супер люди. Сейчас мы поели и собираемся с Юной в кафе. Да. Нас ничто не остановит, потому что, ну, как вы видите, просто ветер убийственный.
просто. Боже, что за солома просто. Не волосы, а солома. You should have seen the way that you bloom. I think I saw your face in the moon. В общем, ситуация какая только что была. Пока мы шли с Юной, просто дунул такой громадный ветер. И буквально в смысле сдул все мои волосы. И просто мы чуть с Юной не улетели с нашими картинами просто в другую страну чудес. Такие вот дела, ребят. Мы уже почти у нашей цели достижения. Why don't we listen like we used to? Conversations grown so hollow. Just pour another glass, light another match, and maybe we could move to Arizona. Maybe without the expectations. В общем, нам принесли наше меню. Я заказал ванильное латте. Юна заказала айс американо. И десертом у нас такой вот brown cheese croffle. Выглядит очень аппетитно. Ну что, внутри шоколад, что ли? Да. Вот это только когда тебе вкусно, ты начинаешь танцевать или двигаться, типа. Я всегда начинаю танцевать, когда мне вкусно. Так, я заказал чай горячий, чтобы согреться, и сейчас Юна попробует его. Это что, просто черный чай? Зай, попробуй. Прям глотни много. Да, это просто черный чай. Что ты тут мне разыгрывал спектакль? Я думала, реально это какой-то божественный чай, не знаю. Да, это просто был черный чай. В общем, мы допили наш кофе, и как Квалифицировали? как кларифицированные... Квалифицировали. Да. Квалифицировали. Квалифицированные. Почему мы сертифицированные бариста? Типа у нас есть сертификаты бариста. Сертифицированные баристы дадим от бальной школы до 10. Сколько вы дадите за кофе? Я дам 8. Я дам 6, твердую шестерку, потому что это не самый лучший ванильный латте был в моей жизни. Так что да, типа, вы не думаете, что я какой-то там профессионал кофе? Нет, просто... Профессионалка. Атмосфера 10. Да, атмосфера 10. Музыка 10. Две девушки, то, что сидят там уже 7 часов, 0. Я хочу туда перейти. Ух ты! Whatever. В общем, вот и закончился наш день. Как вы видите, на улице уже совсем стало темно. Мы вышли из кафе. Да, я не знаю, что на моей челке творится, но да. Так что, ребят, что хочу сказать с итогов этого дня. День прошел просто прекрасно. Да. Нам очень понравилось. Мы побыли и художниками, и моделями, и все вместе. Так что сейчас мы направляемся в метро. Я провожу Юну, мы попрощаемся. И да, спасибо всем большое, что посмотрели наш влог. Подписывайтесь на Юну. Снизу я оставлю ее канал и ее инстаграм. Так что всем пока! Увидимся в следующий раз. Зай, закрой камеру вот так рукой. Пока! Пока! Давай еще, раз, два, три. Пока! О, давай я типа на тебя буду влюблённа, смотри. Окей, я думаю, Shake this square world and blast off for Kicksville.